哇，屌你啊！哇哇哇哇！抵啊抵啊！抵啊抵啊抵啊！屌啊抵撚死啊！抵撚死啊！啊影低咗啊！抵撚死啊！喂，唔好咁大聲！哇，好撚快！抵撚死啊！打狗咁，打狗咁，打狗咁，整佢先。Da un marito. Ё-моё! Пидорас, сука, а! Наездился. Я что делаю? Я что делаю? Я в своей полосе, если что. Ой, мамочки родные, что это такое? Ой! Woman! Yeah. Ишак, скотина, а? Ударил тварь и убежал. Скотина! Если лежит морковка из-под Москвы, это покупаешь импорт. Ну кого ты поддержишь? Какие ты рабочие места? На России создаешь или за рубежом? Импорт это замечательно, отлично, но если ты, так скажем, думаешь о развитии экономики, мы должны помочь на своем рабочем месте. Не думать о том, что некая есть программа или есть некие политики, которые придут и нам раздадут денег, и будет все отлично. Ну, это мечты, это иллюзии.
мы сами не сможем ничего добиться, если мы не будем сами думать. Ёбаный в рот, блядь. Смотрите, чем постоянный ток потерь на длинное расстояние увеличивает сопротивление. Поэтому ток теряет. Ну, ток теряет просто мощность этого тока. КПД этого тока теряется. Соответственно, перемены... Да, за телевизором и ноутбуком. Еще куда-нибудь. Сотовой связи, планшеты, плееры, смартфоны, телевизоры и ноутбуки. Кричала? О, блядь. Хуя. Чё ты, долбоёб? Вот так вот, блядь. Сигналишь, стоишь. Долбоёбы, блядь. Что он делает? Ну, Саш. Да я ничего не делаю. Ну, так она же, вот если ты бы у нее спросил конкретно, почему, что ее привлекает конкретно, критерий вот этот вот. Ой. Подожди. Господи, какой ужас. Давай подальше. Господи, боже. Прям хочет влезть за этим грузовиком. Тихо, тихо, Саша, Саша. Саша, осторожно, потому что не надо. Выходи драться. Не твою мать! Вот это да, вот.
little queen. Some things you say, some things you have to mean. Little queen, little queen, little queen. Ауди, говорит. Ушел, по обочине проскочил, его нам